Доброго ранку, з вами Сергій Натенко на Радіо Миколаїв ФМ. Так, я обіцяв, що до нас прийде Олександра Барсук, розкаже про фотовиставку, яка буде 29 березня, якщо не помиляюсь. Олександра, привіт. Привіт, всім привіт. Ти, ти, ти помилився вже? Не, не 29 березня, а 26-го. Та я не помилився, може, я перевіряв. А -а -а. Я перевіряв, правильно? Це... Забили ні, коли у мене виставка. Ну так, а може, це не Олександр Барсук, взагалі, фейк якийсь. Так. давайте поговорим про серьезно. Александра, у нас же была фотовыставка у вас різні. Вы проходили до нас анонсовать. Мне очень интересно, как прошло все же так. Прошло все отлично. Мне очень понравилось. Отзывы позитивные. В целом, очень-очень интересное мероприятие было. Я видел только вот фотосвит, вот, пока что. Ось, я просто в сити-центре еще не был. М -м. А, Вы... а уже и нет, уже выставку 100. убрали. Нет, да. нет. Зато я знаю, я познал несколько женщин. Там была Светлана Махничева, да, правильно? Да, да, Света была. Так, а еще Юлия Вико. Да. Угу. А все-таки можно узнать, почему именно они, почему именно они, почему нас защипывала? А, я а просто а знаю их. Каждая, каждая по-разному. Uh -huh. uh, и у меня там, <laughs> если бы вы были на выставке <laughs> так, ну не нужно, ну начинается Да, yeah, но... там стоял стенд, и на стенде uh, была информация о каждой девушке чем каждая меня вдохновляет uh -huh. То есть не... у каждой своя какая-то черта отличительная для меня важная uh -huh. Добре, вы просто уже не первый хистик, который приходит и говорит Сирия, вот как бы ты був на моем концерте uh -huh. был... Ну, ну, ну случайно, бывает сейчас, на все Так, я знаю, что у вас была поездка, отпуск відпочинок... Не знаю, дефис-работа в Занзибар, правильно? На ну, скорее всего, отдых, да. Ну, планировался отдых, а потом, что ну, получилось, так. то получилось. Так, вот. сейчас ты островы убили Африка, правильно? Да, это остров, это Танзания. Угу. Танзания образовалась от названия Занзибар тоже прибавилась. Угу. Вот, и. Цей остров можна, але він в составі государства Танзания. Так, на цьому би розмову закінчилася, якби ви не вирішили на основі цього відпочинку зробити невелику фотовиставку, правильно? Так. Да. Так. Можна, можна мені дізнатися, що ж там буде. 26 uh, березня, правильно? Так, да, 26 марта в Хмельному Патрії буде закрите мероприятие, Це буде відкриття виставки uh -huh. в необычному форматі. Я сделала билеты, то есть мы сейчас. Да, мы сейчас с партнерами, то есть это я не только я организовываю, у меня есть партнеры, угу. которые помогают мне в организации выставки, и мы сделали билеты, И их вот сейчас распространяем активно. Так, стопе, я бачу в Инстаграме фотографии, много классных фотографий. Что будет на выставке самое представлено На выставке будут фотографии. Вот, конкретно, им на выставка посвящена детям Занзибара, потому что угу. я снимаю детей очень много, детских фотографов. И, конечно, это не совсем стандартные фотографии, не то, что привыкли люди видеть. Необычные очень. Угу. Яркие, колоритные. Вот. А так на выставке будут представлены вообще все фотографии с отдыха. Я буду рассказывать обо всех приключениях, которые да, были, вообще. о том, что нужно брать с собой на Занзибар, что не нужно. А мы не можно рассказать, ну? Что на выставку трава проходит? Ну, я могу в двух словах. Комары есть. Комар? О. Да, много, много комаров. Крем да помогает? Крем да. Так? Серьезно? Ну, если в океане сидеть, тоже помогает. Слушайте, Александр, ну тут такая штука, вы же, ну, первочерговый, как я сказал, просто на отпочинок поехала, так? А почему сейчас вас так. там же надохнуло, все же так и фото-выставку? Ну вот, ну расскажи, что, что, что такое было? На самом деле остров очень колоритный, яркий, и угу. я не могу сидеть на месте. Это, наверное, связано с моим темпераментом каким-то. Угу. Не могу сидеть на месте, и, во-первых, хотите, расскажу вам историю, когда я приехала? Хочу. Приехали, прилетели мы поздно, в 11 вечера, нас встречает таксист, Угу. Совершенно невероятная машина Которая глохла на каждом На каждом сантиметре буквально Мы едем и он говорит Вот это центр, да, это как бы город Я смотрю, то там фонарик, то здесь фонарик Там на полу фрукты продают, там овощи Какая-то корова через дорогу перебежала Я спрашиваю, это центр? Он говорит, да, это центр а Сейчас, нормально, я, так? С -с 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 да, я привезу вас к отелю а, Едем, едем Заезжаем в какое-то невероятное место какой то зомби ленд Так а, что там, подвалы были? <свят> Нет, там каменные дома. Это я так думала, что они каменные, потом я узнала, что там глина и все что угодно. И пальмы. А, вот. Меня судило так. Без крыш. Окошки это такие дырочки в стене и затянуты марли. Ярко это все освещается луной. где, где из-за угла вылезет казах, да, я так на тебя посмотрю. <свят> а вот мы едем через этот зомбиленд, машина глохнет. <свят> Ну все, мы останавливаемся, пытаемся ее завести каким-то камушком, он вылез и начинает стучать по по капоту каким-то камушком, и я понимаю, что как бы путешествие закончилось. Ну, вот и все. Так, всё. так и лагодить машина, да, так каминем. Вот, да, угу. вот, вот Африка. Меня так встретила, я уже не знала, то есть, что мне делать, потому что спать очень хотелось, хотелось в душ. Ваня капризничал. С ваш сыночек. Да. Но минут 20 мы постучали по машине, я ее заводила, он стучал. А, то вы занимались правой не просто да. стуков, так? Ну, как бы он стучал и говорил мне, что делать. Вот очень интересный водитель, много с ним поговорили по дороге. А я смотрю на все это, и я не могу понять, а где же отель, где же океан, где же все вот это, то, что на картинках. Я же бачив на фотографиях там ого! Да. А он говорит: ну, вот это деревня такая, мы через деревню проедем и будет отель. В итоге 20 минут мы лагодила машину, uh -huh. полагодили, сели, приехали в отель. И, конечно, океан все потрясающе, но вот именно этот колорит, этот контраст бедности, да, бедности, богатства какого-то uh -huh. комфорта и нищеты он меня очень поразил. И я в первый же день пошла в эту деревню uh -huh. общаться с людьми. Так, всім ще раз доброго ранку, з вами Сергій Ігнатенко і Олександр Борсук, фотограф. Так, ми зупинилися Саша, з вами на чому? До найцікавішого. Ми обговорювали поїздку в Африку, Зазібар, острови. Поїздочка була весела, але потім ми дійшли до самого цікавішого, до того, що вас надихнуло зробити виставку, фотовиставку, яка буде 26 березня. Угу, я пам'ятаю. Що мене надихнуло? Так, М так, так. так. Uh, колорит, контраст. события которые происходили со мной там в африке люди которые окружали и конечно дети просто невероятные несмотря на всю нищету несмотря на недостаток тех благ скажем так который есть у наших детей они очень открытые позитивные добрые mm -hmm. вот и я хотела конечно это показать а я сегодня сранку еще до вас психологом обговаривал расизм mm -hmm. и мы с афроамериканцами говорили и у нас mm -hmm. такое ощущение склалось что они какие-то радушные какие-то приемные люди знаете дружные я бы сказал вот как вас там взяли, как за встречают туристов? ну не саме вас а взагалі, в целом в целом в ну, туристов в любом случае встречают с позитивом, потому uh -huh, что uh -huh. это, это и заработок. Поедем. У них, кроме туризма, есть еще вариант заработать деньги. Это продать манго, продать ананасы, кокосы э, может быть, э, какие-то специи. Да, там я была на ферме специй. А так-то больше никаких вариантов заработать и нету. Поэтому они прежде всего очень э, Грамотно пытаются себя продать туристам, а потом так. уже даже если у тебя нет денег, они все равно очень позитивно относятся, любят детей и э, пытаются сделать отдых на Занзибаре для тебя максимально, э, максимально комфортным. Ого, ничего себе, mm -hmm. ну тут контраст взагалі. А, я же хотел еще про фотовиставку выставку поговорить, я ж знаю, что новый up переходите на новый рівень, правильно? Там у вас же будут квиточки, так? Uh, да. Так, один квиток 100 гривен коштует, але... но... Там что ж будет на фото а, Да, я решила организовать открытие выставки закрытым мероприятием, угу. а, и, а, ну, мы продаем, да, билеты за такие космические, нормально, за космические нормально. деньги. Можно, сейчас разберемся. <laughs> вот в стоимость входит кофе-брейк, в стоимость входит розыгрыш сертификатов от партнеров а на и от меня нашел. Так. Подарочный сертификат от турагентства, подарочный сертификат от шоурума. Угу. И э, от меня розыгрыш одной из работ, которая будет на выставке. Ага. Да. Оригинал. На холсте. Да. В руку, прямо. Друг. друг, красивый друг. Работа очень красивая. Это Я э, не хвалю себя, это правда. Я бы купила себе такую работу. Угу. Угу. Необычно. А есть какие-то истории для нас, которые мы можем почувствовать, Вы оказались еще кремом контраста, который... Ну, звісно, мене теж він вражає, коли я вперше побачив. У нас в Україні теж є такий місця, де контраст прямо на да, очах. Да. А от є якась історія для нас, яка от вас надихнула саме? Извините. Так, нічого страшного. Надихнула на виставку? Так, да, так. Да. Або просто сейчас, сейчас, сейчас у вас? Ой, да, дети интересные, все, все вокруг такое интересное, контрастное. Ты начинаешь первое, первое время, ты, конечно, приезжаешь и не понимаешь, куда ты попал. Угу. А, не хочется там выходить из отеля, хочется только смотреть на океан и наслаждаться. Вот, а потом, когда ты начинаешь общаться с людьми, я еще много туда привезла просто подарков для детей. Так, вы на английский или как вы спекуетесь? Да, там они хорошо знают английский язык. Так, добро. От этого зависит их жизнь, выживание, и они поэтому стараются. Привезла много подарков детям, всяких шоколадочек. Просто хотела для начала, ну, угостить, но когда я увидела, как дети на эти шоколадки смотрят, когда они их разбирают. Угу. Господи, так захотелось показать людям, где мы живем, и. Сравните, да, как живут люди там, как живут люди у нас, и что у нас на самом-то деле не все так плохо. Да, так. у нас много э, недостатков я не буду сейчас говорить, какие. Так, вот. не про це размова. Да, размова вообще не про це. вот Но знать, э, как живут другие люди, и э, ценить то, что у тебя есть, это, наверное, ну, важно очень для любого государства, мне кажется, угу, не только угу. для нашего. Угу. Хорошо, зрозумів. А вот я такую штуку чув. Ну, не чув, я читал. же своего сночка, Ванечку, трохи цей. Ну, я бы не прозвучало, використовували в своих рабочих моментах. А, да, например? Ну, например, наприклад, наприклад пока Ванечка разговаривает с детьми, вы их фотографуєте. А, это вы о детей? Да, Так, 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 так. Чтобы були еще випадки, якісь, я не знаю. Знаете, дети белые дети, особенно Ваня. Uh, голубоглазый блондин да mm -hmm. это как uh, какая-то знаете диковинка там mm -hmm. они не видели некоторые дети в деревне mm -hmm. они вообще никогда не видели белых людей mm -hmm. и они смотрели на меня кто со страхом кто с удивлением mm -hmm. но представляете mm -hmm. это какое-то чудо то есть вот... То мы... я думаю, вы не свикне до туристов, ничего особенного. Они привыкли к тем, вот кто выходит из деревни, да, там так. на заработки, они привыкли. А кто сидит в деревне, постоянно занимается обработкой там земли, они не видели никогда белых людей, представляете? Mm -hmm. И, конечно, когда себе. дети видели Ваню, они его окружали, они хотели его потрогать, пощипать. Бесправжно. Да, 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 да. Это какая-то какое-то чудо просто для них было. <связано> ну, конечно, это да, поснимать было интересно. О, круто! И эти фотографии будут представлены на Да, эти фотографии тоже будут на выставке. И тем более, <связано> когда еще белый ребенок, а этот ребенок еще и конфеты раздает, так это чудо <связано> еще и с конфетами. Представляете? <связано> Так, до речі, я ще хотів запитати, просто це на ваші, я так, так пропускаю, обрати яку роботу все ж таки представити на фотовиставці, бо багато є гарних кадрів, я бачив в інстаграмі, але да, ж не все ж потрапить, правильно? Как раз э, в стоимость біліту, который да. я продаю, будет входить фотосушка. Це нормально, все нормально. <laughs> да, ну, спасибо. <laughs> будет входить фотосушка. Помимо... Uh -huh. 15 работ, которые будут представлены на выставке: 15 uh -huh. или 12, я вот еще сейчас думаю, uh -huh. я распечатаю максимум интересных кадров с океаном, с пальмами, с детьми, с коровами, с какими-то приключениями, которые у нас были: с водием. Да. И все это развешу. На веревочках будут висеть фотографии, и каждый, кто придет, может забрать себе любую фотографию. О, супер, Оксана, давайте еще нагадаем о настановке что, Мероприятие наше состоится 26 марта в Хмельном Патрике угу. с 5 до 7 вечера. Доброе, я заумею. С нами была Александра Барсук, фоторов. Саша, тебе... Гарного форшету, фотосушки, спасибо, спасибо. фотовиставки. Я думаю, 15. 15, Треба 15 кадрів, так? Чи 14, чи 12? Хорошо. Добре, спасибо. вам гарного.